Мотор EME60. Шумы есть. Стоит ремонтный коленчатый вал. С родным коленчатым валом шумов не было. Ну, естественно, пока не появились. Знаете, пока не разбило игольчатый подшипник в мотыле. Коленвал заказывал с eBay. Пришел с люфтом при качании этого шатуна в продольном направлении. Значит, наблюдался люфт. DLE-35. Шумов нет. DLE-20. Шумов нет. ОС 60. Шумов нет.